конкурс. Дети читают стихи Ульбрихт Лена, 9 лет. Басня Крылова. Стрекоза и муравей. Попрыгунья стрекоза лето красное пропела, оглянуться не успела, как зима катит в глаза. Помертвело чисто поле, нет уж ни этих светлых боли, как под каждым елистком был готов и стол, и дом. Все прошло зимой холодной, нужда, голод настает, стрекоза уж не поет, да кому же в ум придет на желудок петь голодный? Злой тоской дручина, к муравью ползет она. Не оставь меня, кумилы, дай ты мне собраться с силой, и до вешних только дней покорми и обогрей. Кумушка, мне странно это, доработала ли ты в лето, говорит ей муравей. Да не только голубчик было, в мягких муравах у нас песни резвы всякий час, так что голову вскружила. А, так ты, я без души, лето целое все пела, ты все пела, это дело, так поди же попляши.